Давай, мы готовы. Вов, посмотри, может тебе по Сереге наехать? Да. Меня просто смущает пенек слева, который стоит. Хотя меня уже смущает это, стой. Серега, сидушка минус. Это ступенька. В смысле, оторвалась, что ли? Да, оторвалась. Что сделать? Серега, осторожно! Пенек. Пенек у тебя с левого колеса прям большой. Серега, не садись боком только. А у тебя вот ровно левое колесо, ты прямо в пенек стоишь.